Сколько раз вы просыпались утром с этим неприятным ощущением в горле? Это не просто легкое першение, а что-то, что нужно откашлять. И так день за днем. Кажется, что с возрастом это стало почти нормой. Вы постоянно чувствуете потребность прочистить горло. Иногда это сопровождается неловкими моментами в обществе. Вы задаетесь вопросом, почему так происходит? Ведь вы вроде бы не болеете простудой постоянно. Это может быть изматывающим, нарушать ваш сон, мешать разговаривать, а иногда и вызывать беспокойство. Вдруг это что-то серьезное. Это неприятная реальность для многих после 60. Но что, если я скажу вам, что часто причина этого не в тяжелой болезни, а в вещах, которые можно изменить? Есть простые, естественные подходы, которые могут помочь вашему организму справляться с этой проблемой гораздо эффективнее. Не нужно постоянно глотать таблетки или чувствовать себя больным. В этом видео мы поговорим о том, почему с возрастом появляется этот постоянный кашель с мокротой и, самое главное, о том, какие естественные шаги вы можете предпринять. Чтобы облегчить или даже устранить эту проблему, это не волшебство, а понимание того, как работает наше тело и как поддержать его простыми, доступными способами. Оставайтесь с нами до конца, и вы узнаете то, что, возможно, вас удивит. Теперь давайте погрузимся в первые шаги, которые могут принести заметное облегчение. Одной из частых причин скопления мокроты, особенно по утрам, является банальная сухость слизистых оболочек. Представьте, что происходит ночью. Мы дышим, а воздух в спальне, особенно зимой, когда включено отопление, может быть очень сухим. Наши дыхательные пути пытаются увлажнить этот воздух, производя больше слизи. И если слизь становится слишком густой из-за недостатка влаги в организме, она начинает скапливаться и плохо выводится. Это как попытаться вытолкнуть густой кисель через узкую трубочку. Утром организм активизирует кашлевой рефлекс, чтобы избавиться от этого скопления. Так вот, первый и, пожалуй, самый фундаментальный шаг – это достаточное увлажнение. Речь идет не только о питье воды в течение дня, хотя это крайне важно. Многим пожилым людям кажется, что они пьют достаточно, но на самом деле потребность в жидкости может быть выше, чем мы привыкли думать. Особенно при определенных состояниях здоровья или при приеме некоторых лекарств. Простое правило, если вы чувствуете жажду, вы уже немного обезвожены. Важно пить регулярно небольшими глотками в течение всего дня. Теплая вода или травяные чаи без сахара предпочтительнее холодных напитков, так как тепло помогает немного разжижать слизь. Но увлажнение – это не только внутренний процесс. Внешнее увлажнение воздуха в помещении, особенно в спальне, может творить чудеса. Простой увлажнитель воздуха, включенный на ночь, может существенно облегчить утренний кашель. Вы сами почувствуете разницу. Когда слизистые не будут пересыхать за ночь, воздух станет мягче, дышать будет легче, и мокрота не будет такой густой, если нет специального увлажнителя. Можно поставить рядом с батареей емкость с водой или повесить влажное полотенце. Конечно, это менее эффективно, но как временная мера тоже работает. Главное понять принцип: наши дыхательные пути любят влагу. Когда они достаточно увлажнены, слизь остается более жидкой, легко отходит, и потребность в постоянном откашливании снижается. Это касается и прогулок на свежем воздухе. Особенно после дождя или во влажную погоду такой воздух очень полезен для дыхательной системы. Но будьте осторожны в холодное время года. Резкое вдыхание холодного воздуха, особенно ртом, может, наоборот, вызвать раздражение и усилить кашель. Старайтесь дышать носом, он лучше согревает и увлажняет воздух. Помимо простого питья воды и увлажнения воздуха, есть еще один аспект внутреннего увлажнения, который часто упускают из виду. Это состояние наших слизистых изнутри. Некоторые продукты могут способствовать их сухости или, наоборот, помогать поддерживать нормальную консистенцию слизи. Например,
Чрезмерное употребление кофе и алкоголя может приводить к обезвоживанию организма в целом. Что, конечно, скажется и на слизистых, а вот теплые напитки, о которых мы уже говорили, особенно с добавлением меда, если нет противопоказаний, таких как диабет, могут быть очень полезны. Мед обладает смягчающими и антибактериальными свойствами. Он помогает успокоить раздраженное горло и немного разжижает слизь. Чай с ромашкой, липой или шиповником – это не только приятные, но и полезные напитки, которые помогают поддерживать водный баланс и оказывают противовоспалительное действие. Привычка выпивать стакан теплой воды или травяного чая сразу после пробуждения, еще до того, как вы встали с постели, может очень эффективно помочь разжижить скопившуюся за ночь мокроту и облегчить ее отхождение. Это простой утренний ритуал, который занимает всего пару минут, но может значительно улучшить ваше самочувствие в течение дня. Иногда кажется, что вот вы пьете достаточно, воздух увлажнен, а кашель все равно есть. В этом случае стоит обратить внимание на еще одну распространенную причину, о которой многие не догадываются. Это может быть связано с проблемами пищеварения, а точнее, с забросом содержимого желудка в пищевод и далее в дыхательные пути. Это явление называется рефлюксом, и оно не всегда проявляется классической изжогой. Иногда единственным симптомом может быть хронический кашель, першение в горле, ощущение комка или, да, постоянное скопление мокроты. Почему это происходит с возрастом мышца, которая закрывает проход между пищеводом и желудком, может ослабевать. Если после еды сразу лечь, наклониться или переесть, особенно жирной или острой пищи, часть содержимого желудка может попасть обратно в пищевод и вызвать раздражение. Когда это происходит ночью в горизонтальном положении, мельчайшие частички могут попадать в дыхательные пути, вызывая защитную реакцию организма, усиленное образование слизи и кашель. Поэтому второй важный шаг – это обратить внимание на свой режим питания и привычки после еды. Во-первых, старайтесь не переедать, особенно вечером. Лучше есть чаще, но меньшими порциями. Во-вторых, избегайте приема пищи непосредственно перед сном. Желательно, чтобы последний прием пищи был за 2-3 часа до того, как вы отправитесь в постель. Это даст желудку время переварить пищу и снизит вероятность рефлюкса ночью. В-третьих, после еды старайтесь не ложиться сразу и не заниматься активными физическими нагрузками, связанными с наклонами. Простая прогулка на свежем воздухе после обеда или ужина, наоборот, очень полезна для пищеварения. В-четвертых, обратите внимание на продукты, которые могут провоцировать рефлюкс именно у вас. Это часто жирная, жареная, острая пища, цитрусовые, томаты, шоколад, мята, газированные напитки, кофе, алкоголь. Введение дневника питания может помочь выявить ваших личных врагов. Попробуйте на некоторое время исключить наиболее подозрительные продукты и посмотрите, изменится ли что-то с вашим кашлем. И еще один момент, связанный с ночным рефлюксом и кашлем. Если вы подозреваете, что именно это может быть причиной, попробуйте спать с приподнятым изголовьем кровати. Не просто подложите побольше подушек, от которых может болеть шея, а приподнимите саму верхнюю часть матраса или кровати на 15-20 см. Можно подложить под ножки кровати со стороны изголовья прочные бруски или книги. Это поможет силе, тяжести удерживать содержимое желудка там, где ему положено быть, даже если клапан между желудком и пищеводом не работает идеально. Этот простой прием часто очень эффективно снижает ночной кашель и, как следствие, утреннее скопление мокроты. Конечно, если вы подозреваете рефлюкс как причину кашля, стоит обсудить это с врачом, чтобы исключить другие возможные проблемы и при необходимости получить рекомендации по лечению или коррекции диеты. Но эти простые изменения в образе жизни и питании могут стать первым и очень важным шагом на пути к облегчению. Кроме увлажнения и внимания к пищеварению, есть еще одна важная группа факторов,
которые могут вызывать или усугублять хронический кашель с мокротой в зрелом возрасте. Это различные раздражители из окружающей среды. Наши дыхательные пути с годами становятся более чувствительными. И то, что раньше не вызывало реакции, теперь может стать постоянным источником проблем на первом месте. Конечно, стоит курение, как активное, так и пассивное. Если вы курите, то это, безусловно, самая вероятная причина вашего кашля. Отказ от курения – это самое лучшее, что вы можете сделать для своих легких и для уменьшения мокроты. Да, это сложно, но возможно. И существует много способов поддержки, если вы не курите. Но кто-то в вашем окружении курит. Постарайтесь максимально избегать сигаретного дыма. Даже небольшое его количество может раздражать дыхательные пути. Но есть и другие, менее очевидные раздражители. Например, бытовая химия, средства для уборки, аэрозоли, освежители воздуха с сильными запахами. Все это может вызывать раздражение слизистых и приводить к усиленному образованию слизи. Попробуйте использовать более натуральные или гипоаллергенные средства для уборки. Хорошо проветривать помещения после их использования. Сильные парфюмы или одеколоны, а также даже некоторые виды косметики могут быть проблемой для людей с чувствительными дыхательными путями. Обратите внимание, не усиливается ли ваш кашель после использования каких-либо бытовых средств или парфюмерии. Еще один распространенный раздражитель – это пыль. Домашняя пыль содержит множество аллергенов, частички кожи, шерсть животных, пылевые клещи, регулярная влажная уборка, проветривание, чистка или замена воздушных фильтров в системах отопления и кондиционирования могут значительно уменьшить количество пыли в вашем доме. Особое внимание стоит уделить спальне, регулярно стирать постельное белье при высокой температуре. По возможности использовать гипоаллергенные чехлы для матрасов и подушек. Убрать ковры или минимизировать их количество. Мягкие игрушки, старые книги, нагромождение вещей – все это сборники пыли. Чем меньше пыли вокруг вас, тем легче будет вашим дыхательным путям. Иногда причиной кашля может быть сухой или, наоборот, слишком холодный воздух на улице, резкий перепад температур, когда вы выходите из теплого помещения на мороз. Может вызвать спазм бронхов и кашель в таком случае. Как уже упоминалось, старайтесь дышать носом и, возможно, прикрывать рот и нос шарфом в очень холодную погоду. Это поможет немного согреть и увлажнить вдыхаемый воздух. И наоборот, слишком сухой ветер или кондиционированный воздух могут пересушивать слизистые, поэтому увлажнение, о котором мы говорили в начале, важно не только дома, но и во время прогулок или поездок. Не забывайте и о простудах или вирусных инфекциях. Даже после того, как основные симптомы ушли, остаточный кашель с мокротой может сохраняться довольно долго, иногда недели или даже месяцы. Это нормальный процесс восстановления слизистой. Важно не заглушать такой кашель полностью. Если он продуктивный, то есть помогает выводить мокроту. А помогать организму справляться с ним, опять же. Пить достаточно жидкости, увлажнять воздух, избегать раздражителей. Если остаточный кашель затягивается или меняет характер, это повод обратиться к врачу, чтобы исключить осложнения. В целом, понимание того, какие внешние факторы могут влиять на ваше дыхание, и минимизация контакта с ними – это очень важный компонент управления хроническим кашлем и мокротой. Это требует внимательности к деталям в вашем окружении и готовности внести небольшие изменения в свои привычки. Но результат – более свободное дыхание и меньше дискомфорта – того стоит. Помните, что вы в состоянии контролировать многие из этих факторов. Ваш дом должен быть вашей крепостью, местом, где вашим легким легко дышать. Итак, мы поговорили о том, как важно поддерживать достаточное увлажнение как изнутри, так и снаружи, как обратить внимание на свой рацион и привычки, чтобы избежать ночного рефлюкса, который может быть скрытой причиной кашля, и как минимизировать контакт с различными раздражителями в быту и на улице. Все эти шаги кажутся простыми и по отдельности,
Возможно, не дадут мгновенного чуда, но в комплексе они создают условия, при которых ваш организм может функционировать лучше, а ваши дыхательные пути справляться со своими задачами более эффективно. Ваше тело обладает удивительной способностью к саморегуляции и восстановлению. Нужно лишь немного помочь ему, устранив мешающие факторы и поддержав естественные процессы. Постоянный кашель с мокротой после 60 лет – это не приговор и не всегда признак серьезной болезни. Часто это реакция организма на сухость, раздражение, неправильное пищеварение или остаточные явления после перенесенных инфекций. Применяя эти простые, естественные методы – достаточное питье теплой воды и травяных чаев, увлажнение воздуха, особенно ночью, коррекцию вечернего рациона и привычек после еды, поднятие изголовья кровати, а также внимательное отношение к бытовым и уличным раздражителям, таким как пыль, сильные запахи или холодный воздух, вы можете значительно улучшить свое состояние. Возможно, вы не избавитесь от кашля полностью и навсегда, особенно если есть сопутствующие хронические заболевания, которые должен диагностировать и лечить врач. Но вы, несомненно, почувствуете облегчение, уменьшится частота и интенсивность кашля, мокрота станет легче отходить, а общее самочувствие улучшится. Вы станете лучше спать, чувствовать себя увереннее в течение дня и сможете свободнее общаться, не беспокоясь о постоянном покашливании. Это путь небольших, но последовательных шагов. Не пытайтесь изменить все сразу. Начните с того, что кажется вам наиболее простым и выполнимым. Возможно, это будет привычка выпивать стакан теплой воды утром и перед сном, или установка увлажнителя в спальне, или отказ от позднего ужина. Постепенно добавляйте другие шаги. Слушайте свое тело. Оно подскажет, что работает для вас лучше всего. И будьте терпеливы. Натуральные методы часто требуют времени. Чтобы проявить себя в полной мере, главное не опускать руки и верить в способность вашего организма к самовосстановлению. Помните, что ваше здоровье в ваших руках, и даже в зрелом возрасте можно значительно улучшить качество своей жизни, применяя простые, проверенные временем и наукой принципы. Не стесняйтесь обсуждать эти вопросы с вашим врачом, особенно если кашель новый, меняет свой характер или сопровождается другими тревожными симптомами, такими как одышка, боль в груди, потеря веса или кровь в мокроте. Но для большинства людей с хроническим утренним кашлем или кашлем, связанным со скоплением мокроты, эти естественные подходы могут стать настоящим спасением. Мне было бы очень интересно узнать, сталкивались ли вы с подобной проблемой и какие способы помогли именно вам. Может быть, у вас есть свои проверенные народные рецепты или советы. Поделитесь своими мыслями и опытом в комментариях под этим видео. Ваши истории могут быть очень полезны для других зрителей, если это видео было для вас полезным. Пожалуйста, поставьте лайк. Это поможет увидеть его большему количеству людей, которые тоже ищут ответы на эти вопросы. И, конечно, подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить новые видео о том, как поддерживать свое здоровье и жить полной жизнью в любом возрасте. Используя простые и естественные методы, спасибо, что были с нами. Живите свою лучшую жизнь, наслаждаясь каждым днем, независимо от возраста,